Скрип и хруст сам по себе это не опасно, особенно если нет боли и отека. Бояться этого не нужно, в большинстве случаев это связано с изменением скольжения внутри сустава, когда есть перенапряжение мышц, фасции, нестабильность, нарушение баланса мышц вокруг колена. Но у вас была операция, поэтому тут уже медицинская ситуация. И важно понимать, какая была операция, сколько времени прошло после, какие сейчас у вас ограничения, есть ли отек, блокировка, щелчок, боль при ходьбе. Если бы операции не было, скрип чаще всего связан с мышечно-фасциальным дисбалансом, перегибами тканей или изменением оси движения. И с этим можно работать через упражнения. Но после операции нужно обязательно понимать, как сейчас работает ваш сустав и какие мышцы включаются, а какие нет. Потому что после любой операции тело компенсирует, и из-за этого одни мышцы перенапрягаются, а другие выключаются. В итоге и возникает ощущение тисков, натяжения, скрипа. Что можно сделать? Нужно посмотреть ваше обследование и заключение врачей до и после операции, протестировать сустав, даже онлайн это возможно, посмотреть, как вы ходите, встаете, есть ли перекос таза, насколько стабильно работает стопа и бедро. На основе уже этого я могу подсказать, что именно нагружается неправильно и с чего начать восстановление. А по ссылке в описании этого профиля доступен видеокурс упражнений по колену, тазобедренному, пояснице. В них есть урок по диагностике и вход в телеграм-канал, где я почти каждый день выкладываю полезные видео упражнения. Подпишитесь, а то ведь потеряете.